Всем привет, дорогие друзья! Хочу вам показать топ новые темы для вашего HyperOS. Заходим в наше приложение э, темы. Давайте э, покажу эти темы, топовые темы. Ну а давайте э, ставьте лайк и подписку на мой YouTube канал. Если это то, то, человечек, давайте тему. Давайте, тема тема первого выпуска будет называться Я хочу показать как сегодня будет рубрика темы. Ну, к тем, кто любит, вам понравится Супер Хайпер. Э, кто любит хайпер э, С, тоже понравится тема. Супер Хайпер это 10,1 МБ. мегабайт. Ну и пяти лайк на данную рубрику. Я вам покажу. 10 мегабайт супер хайпер. Так, давайте. Кацимитация рабочего стола. Так, видим, что на рабочей такие вот иконки. Милые, интересные, няшные иконки на рабочей Видим обои в виде человеческой руки, какого-то моря, озера в виде птицами, дорогие друзья. И такие вот и обои в виде природы и иконки такие няшные, стильные. Ну и в виде часов и календаря, дорогие друзья, дня. Но лайк, крепите и доходим в настройки. Так, топ кастомизации. Что, столько обновлений. Ой, настроек, дорогие, на э, дорогие друзья, потому что настройки нас, кастомизация настроек стала изменена, дорогие друзья. на нас настройки Вам понравится. Ставьте лайк, то Кастомизация только стиль настроек. Так. Шторка уведомлений, чтобы кастомизация, так смотрим. Так, шторка уведомлений стала же, дорогие друзья, э, дорогие же друзья, э, измененные, но без из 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 названий. Только нет названий столько уведомлений там Wi-Fi, фонарика в виде звука, э, там режим полета и так дальше, Bluetooth все нету. И тот бар измененный. Так, заходим э, в настройки, смотрим вторую тему. Вторая тема будет наз называться и так дальше. Так, что -то, когда на этой темы тоже будет измененной. Так, супер, хайпер, так, дорогие друзья. Смотрим, то, вторая тема. Э, супер, купер, кол, юни юни так, давайте. 8, 17, 5 мегабайтов. Кубер, кол, юнисех. Так, применяем. Вы влепите лайк, а тема у нас адаптируется. Так, применяется. Все функции, возможности мы смотрим, дорогие друзья. Но нам надо посмотреть, что дальше будет. Ну, вы, дорогие друзья, влепите же лайк и смотрим. Выходим на рабочую стол. кастомизации. Так, видим. Иконки такие вот сильные, то ли няшные иконки на рабочем столе. Видим обои какой-то девушки и парня. И такие вот черные обои. Такие вот синие, такие вот обои, черно-синие, какие-то темные, ночные или что. Ну, иконки няшные обои, такие в виде девушки розовые и синего парня в очках. Ну, и обои тоже топ. И иконки тоже топ. И, и ну, виджет неизмененный, и статус бар, виджет на столя, и, и календарь, и, календарь, дня. Так, кастомизация и настройки. Так, дорогие, заходим в настройки, видим, э, настройки изменены под обои с парнем, э, девушкой и парнем. Такие вот обои. Рабочий стола, здесь на ну, настройках есть присутствие. Настройки кастомизация настройки перерисованные. Стиль настройки измененный Так. Ну, дорогие друзья, влепите лайк. И настройки у нас уже... Из... Э, настройки стиль настройки изменены, дорогие друзья. Так. И же... Э, так. Э, заходим, смотрим третью тему. Так, темы, человечек. И давайте третья тема называется... Вот эта тема, кубер не сок занимает 8 мегабайт. 8, дорогие 18,5 мегабайт занимает. 18, дорогие, 5 мегабайт. Куверкол унисокс. Э, натура 4. Так, натура 4 применяем. В 12,3 мегабайта. Натура 4. Так, видим, что тема у нас кастомизируется. При, ну, применяется. Так, переменилось уже. Выходим на рабочий стол. Так, дорогие друзья. Смотрим. Кастомизация рабочего стола. Так, видим. Э, так, видим иконки такие вот днях на рабочий, еще, еще, и уже. Иконки такие вот синего цвета, и как голубого цвета на рабочей Так, видим обои в виде какого-то гор, каких-то э, ночные обои, в виде неба, какого-то месяца, солнца и ночного, и месяца ночного. И виджет часов и календаря. Ну, и настройки тоже мне понравилось. Перерисованный стиль настройки который лайк. Like и настройки и обои такие друзья ночные обои в виде месяцем какие-то планеты и звездами и дорогие друзья месяцем так настройки кастомизации строек дорогие друзья настройки стандартные все настройки стандартный столько удобнений кастомизации только удобнений стало измененный видим что есть такие значки столько удобнений стало розового цвета такие вот столь прорисованный Сорок одобрений тоже измененный, тазбар тоже измененный, перерисованный стиль и шторка один измененный. Значит, камера розовыми цвета. Так, заходим и смотрим четвертую тему, дорогие. Четвертая тема. Темы, человечек, темы, не забывайте лайк ставить на, И четвертая тема э, будет называться была, Блазе Валкур, Валкурия. Так, 18 и 6 мегабайт. Э, Блазе Валкурия. Применяем так тему. Тему тоже стоит лепить лайк и и давайте посмотрим, кастомизации рабочего стола. Так, выходим на рабочий стол, дорогие друзья. Тема у нас применилась, адаптируется. Так, и выходим на рабочий стол. Так, дорогие друзья. Эта тема занимает сколько, дорогие? 18 мегабайт. Так, дорогие друзья, это будет у нас четвертая тема. Четвертая тема, давайте же смотрим, так. Видим какой-то, видим у такие вот интересные, но ну, сначала иконки такие вот няшные, но ну, интересные иконки на работе, стали, Няш, няшные такие вот прорисованные стильные иконки на Боя Видим у Боя такой вот девушка, какой-то лезер или что, и такое то королева или что, какой-то дегры или что. Такая вот такая девушка, зеленая девушка с зеленым шлемом, дорогие друзья, и такая вот девушка милая, у маски такая вот девушка, ну и няшные иконки, какой-то убой с девушкой. Давайте смотрим, какой это Мэнсдэй или что. Так, и э, виджет часов видим, дорогие друзья, и календаря дня. Так, что по кастомизации наши. Так, дорогие друзья, влепите лайк. Заходим в настройки. Так, видим кастомизацию, настройки стали измененные. Для хайпа стоп под тобой девушкой. Скажем, девушку из маски и какой-то в шлеме. С, с глазами зелеными. По тобой и рабочей девушкой. Так, чтоб по кастомизации. Ну, на настройки тоже измененный, прорисованный. Так, смотрим кастомизацию рабочего стола. рабочего стола тоже. Смотри, так, а, забыл, не так сказал. Раст, ш, кастомизация шторка удомления, дорогие друзья. Шторка удомления стала измененные. Такая прозрачная шторка удомления. И иконки такие вот, мужская вона, такие голубые иконки. Шторка удомления стала измененные. И статус бар стандартный. И шторка удомления прозрачная и перерисованная измененные. Так, смотрим следующую тему. Т -т Тема будет какая-то пятая, дорогие друзья, или какая? Так, дорогие друзья. Так, четыре темы посмотрели. Греам латике. Ла латике. Пятнадцать идей мегабайт. Так, греам латике. Так, в кастомизации рабочей. стола. Выходим на рабочий стол, дорогие друзья. Так. И тема у нас прям адаптируется все. Начало ну, теперь уже можно выходить, дорогие друзья. Смотрим. кастомизация. Так, дорогие, видим, что обои такие неплохие. Ну, сначала иконки. Иконки такие вот, неон иконки, по-моему, похожие, или как на рабочем столе. Такие вот обо обои, такие вот неон, или как то э тоже на рабочем столе. Стильные, пририсованные тоже. Обои такие вот тоже, интересные на рабочем столе. И кастомизация иконки то, такие вот ночные, или как. Иконки не понравились тоже на рабочем столе, перерисованные. Так, и видишь календарь часов видим на рабочем столе. Так, дорогие друзья, что по кастомизации наших настроек. Так, дорогие, лепите лайк, видим, что э, и на, настройки нас стали измененные. По тобой рабочие целые вот э, разноцветные, такие вот неон, или как. Ну и настройки тоже измененные. Ставь лайк. Так, настройки измененные. Столько удобрений. Только удаление стало измененное, прозрачное, прорисованное, столько удаление. И статус бар стандартный. Ну, столько удаление стало измененное. Вот и ножки, э, морская луна, столько голубые тоже. Стали же измененные. История каверной персоны, прозрачные тоже стали изменены, дорогие же друзья. Следующую тему, тема, заходим, и у нас будет шестая тема. Так, темы заходим, человечек, тема, и давайте мы посмотрим следующую тему. Следующая тема у нас будет, дорогие друзья, так, три темы, посмотрели у нас. Четыре, четвертая тема, для нас, четыре темы, пятая, шестая тема, Pocket Play. Так, четыре семи байт Pocket Play применяем. Дорогие друзья, pocket play 4,6 Мб Применяем тему. Тему стоит применить. Тема у нас адаптируется, применяется так. Тема же І... так, Дорогие друзья, так и тема у нас дорогие друзья, какая она ставит тема? тема у нас, дорогие друзья, pocket play. Так, дорогие друзья, тема 4,6 Мб. Так, ходим на работу. видим, что иконки э, на рабочей стрельке, вот яловые иконки изменены на рабочей желтого цвета. Ну и так дальше, дорогие друзья, видим, что э, и нас э, э, настройки перерисованные, так измененные. Не настройки, дорогие друзья, а забыл сказать, э, что, э, рабочий стол, так, все рабочие стол измененный. Видим, что иконки такие вот перерисованные yellow, тоже, и обои такие вот тоже, там где пишут play game, э, прозрачный. И как, и такие черные обои на рабочей и серии, и виджет часов,

стали изменены Ишт, и статус бары изменены дорогие друзья дорогие друзья ну тем тая тема тема заходим и тема у нас будет дорогие друзья э, тема у нас будет уже дорогие какая-то у нас будет тема 6-7 тема так э, хоррор найтинг э, кто любит хоррор для тоже понравится тема дорогие друзья э, вот 9 мегабайт занимает так хоррор применяем night не кто найтинг хоррор найтинг так, хорроры тоже неплохие темы, дорогие друзья. Но кто любит хоррор 9 мегабайт, это мало, дорогие друзья. Но стоит применить, дорогие друзья. И посмотреть кастомизации рабочего стола. Так, дорогие друзья, и давайте смотрим. Видим, что такие вот черные иконки на рабочем столе неплохие ряд или как. Не, ряд это другой, или как, ну по и другие названия в английском языке это иконок черного цвета. Ну, такие черные цветы иконки, такие вот и прорисованные стильные. Видишь, так, рабочий стол, бабы, какой-то ведьме или что, на какой-то на у летает, так, месяц видим, какой-то планета и видит, да, нет, это только часов, часов видит. Ну, э, заходим в настройки, кастомизация настройки. Так, на ну, стиль настройки стал и, и уже измененный, так э, стиль настройки изменен. Ну, э, так, и видим такие вот прозрачные э, обои, которые э, больше стало видно, что немножко. Но ну, тут э, запли... просто, а, ну, не видно изображение, дорогие друзья. Но настройки изменены, дорогие. Хочу сказать, ну, немножко там, что -то. Ну что, кастомизации. Кастомизацию шторки удомления, так, дорогие, шторка удомления стали изменена, такие вот, и, и, значки шторки удомления стали же черного цвета изменены, ну и статус бар измененный. Так, э, шторка удаления так измененная, тот бар перерисованный и шторка удаления перерисованная измененная. И значит, и черный Так, тоже перерисованный. Так, тема, доходим, следующую тему смотрим. Так, следующая тема, дорогие друзья. Темы, давайте следующую тему смотрим. Следующая тема называется, дорогие, какая-то будет тема уже. Четыре э, темы мы посмотрели, дорогие друзья. И нет, это мы уже применяли, дорогие друзья. Восьмая тема будет, дорогие друзья. Pink ТР, Пинк ТР, дорогие друзья. 11,7 мегабайт. Так, дорогие, достали три мини, дорогие друзья, и 11,7 мегабайт, пинг неплохая тема. Восьмая тема, дорогие друзья. Ну, кто любит, то это пойдет или мужикам, или девушкам, дорогие друзья, такая тема, то неплохая тема, адаптируется, все адаптировалось. Так, заходим на рабочий стол. Так, видим, что, дорогие друзья, что, дорогие друзья, могу сказать. Такие вот обои розу, дорогие друзья. Обо... Обои розового цвета на рабочем столе видим. Ну, сначала иконки такие, вот прорисованные розового цвета на рабочей территории измененные. Ну и его в виде рост каких-то цветов, дорогие друзья, тоже измененные на рабочей территории. И в часов, такой вот огромный, и календарь дня. Кастомизации, настройки, так, дорогие Так, настройки стали измененные, так, все настройки прорисован, дорогие, измененные стильные настройки, прикольно, мне понравилось. Так, кастомизации шторки удаления. Шторка удаления стала измененной. но, только без названия. И Wi-Fi, шторки... так, фонарика, громкости звука, блютуза и режим полета, дорогие друзья. Ну и, ну и такие вот зеленые тут значки, столько домений. Какие-то прозрачные столько Ну и, есть прорисованные. Ну а, дорогие друзья, хочу сказать, что, дорогие друзья, у нас еще и прорисованы э, тот бары, такой дорогие друзья. Смотрим следующую тему. Так, следующая тема. Легкий лайк, заходим в темы. Следующая тема, дорогие друзья. Так, следующая тема, так, и будет нас называться темы, заходим. И тему следующую, так, мы будем смотреть, какая у нас будет тема. Же по... Девятая тема, дорогие друзья. Э, Руар, или как, дорогие друзья? 5,7... Ой, 5,1 мегабайт. 5,1 мегабайт. Э, так, смотрим на рабочий стол кастомизации. Так, и видим, что какой-то лев или что это, какой-то на рабочем столе измененный. Но ну, есть иконки такие вот сильные измененные на рабочем столе. Хочу сказать, и какие то бой неплохие на рабочем столе. Тоже измененные, сильные. Ну, что кастомизация настроек начала. Настройки у нас, дорогие друзья, тоже измененные. Черного цвета. Но ну, немножко измененный, так только цвет изменился. Но настройки не поменялись, но только цвет изменился. Черный, столько обновлений. Кастомизации наших э, настройка показалось что кастомизации шторки что Шторка удобнений стала же, дорогие друзья. уже э -э же стала, дорогие измененные. Так, надо выключить. Э -э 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 так, шторка удобнений же стала измененная, дорогие друзья. И так дальше. Не, стандартные шторка Ну, немножко. Стандартный шторка удобнений забыл. Ну, только... Ну, что-то дорогие друзья. Шторка стандартный. Что-то забыл. Так, шторка удобнений стандартные и так дальше. Так, смотрим следующую тему. Ну, и, виджет, и часов и, и дня календаря. Ну что только дальнейший старт. Так, следующую тему смотрим. Следующая тема тоже нам понравится. Так, дорогие друзья. Следующая тема будет называться так, дорогие друзья, где это наша тема. Десятая тема. Э, window Day. Э, 14-9 мегабайт. Применяем тему. Стоит применить. И в Window Day. Так, кастомизацию рабочего стола. Так, дорогие же друзья, выходим на рабочий стол. и хочу сказать так, что мы э, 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 так видим э, э, какие-то обои неплохие, ой, сначала иконки, иконки такие неплохие прорисованные на рабочем столе, ну и такие интересные цветные иконки на рабочем столе, Видимо обои живые, будет девушка какой-то, ну обои какой-то китайской девушки тоже стали же но мне понравились живые обои, кому понравится, тоже можете применять тем, кто, кто, хочет себе живые обои, ну он будет батарея расходовать больше, я бы сказал, проценты будут, на это тоже это где то на ютубе так рассказывали, что есть ну это не не будет, но ну, это не не такие, что в общем э, дорогие друзья, это не такие это вот обои, что уже будет батареи, но ну, можете применять и пробовать эти обои. Так и тему, что Наш, кастомизация наших настроек, Стро... так настройки стандартные, э, стиль настроек стандартный. Что по кастомизации, что только удоняние, что только удоняние стало стандартным, что тузбар перерисован и измененный. Так следующая тема, следующую тему давайте мы то снова посмотрим следующую тему давайте дорогие друзья тема будет называться у нас дорогие друзья тему так дорогие же друзья 11 тема минимал или как называется 8 и 9 мегабайт минимал так применяем тему и кастомизацию так дорогие друзья э, смотрим дорогие друзья и давайте мы же посмотрим так дорогие друзья рабочего стола Так, видим, что м -м, иконки такие вот стильные, прорисованные работе столик какого-то розового цвета. Или фиолетового. Так, дорогие друзья, что-то... Видим в виде пляж, пляжа, на ну, какой-то пальмы, дорогие друзья, и какого-то голубого неба, или что, ой, розового... Так, дорогие друзья, голубого неба. Ну, это не голубой небо, а розовое небо. Розового неба. Видим обои. И дорогие друзья, в виде пальмы, о море, река, озеро какого-то, река или что, дорогие друзья, пляж, песок, пальма и так дальше, и, и какое-то небо розово. И видит погода только, дорогие друзья. Календаря нету. Так, кастомизация настроек. Настройки, так, дорогие друзья, на остались черного цвета, но ну, изменен только цвет изменился. Но, ну, настройки тоже мне понравилось. Кастомизация перестройка цвет черный. Так, шторка одобрений, кастомизации. Только для стала измененные, Так, и значки только для стала черного цвета. Перерисованные и измененные. Так, и шторка для нее тату бар измененный, перерисован. Кастомизация, так все показал. Тема заходишь. Снова давайте, если... последняя тема, дорогие друзья. Будет называться тема нас. Двенадцатая э -э тема. Или как, дорогие друзья? Минимал. Minimal... Снова. Кад, Минимал кад, Кто любит котика, который вы понимаете. 11,3 мегабайта. 11,3 мегабайта. Так, можете теперь неплохо 11 трима, это мало 11 а Так, кастомизация. Оно применилось или наша тема, дорогие друзья? Так, так, выходим на рабочий стол. Так, дорогие друзья, и хочу показать, что на рабочий стол выходим. Видим кастомизацию, да. Это рабочий стол видим иконки желтого цвета или оранжевого, дорогие друзья, перерисованные на рабочем столе. И все. Так, иконки тоже измененные, перерисованные на рабочем столе. Видим код на желтого, на желтом фоне вот оранжевый или красный, дорогие друзья, э, дорогие друзья, на рабочем столе кошка такая вот милая на желтом фоне и э, виджет часов только видим, но календаря нету. нет у меня. Так, что к кастомизации настройки только так настройки у нас измененные, вот э, только не, настройки так настройки не совсем измененные, просто цвет черный измененный, но все настройки тоже изменен, только цвет черный все. Так, но кастомизации только для столько удобнее, измененные, дорогие друзья. И значки, столько давления, стаг измененные. Такие вот перерисованы, столько. И статус бар. Статус бар измененный. И видим черные иконки и, тоже. Столько одобрений, значки измененные. Дорогие же друзья. Ну, столько дали тоже не понравилось. измененные перерисованный. Так, такие вот топ новые темы я показал. Топ -э 12 тем, дорогие друзья. Вы влепите лайк, как эти вам темы нравятся или нет. Снимайте лишенную рубрику, дорогие друзья. Вы влепите лайк. И такие вот темы я сегодня показал в этом новом видео. Ладно, ставьте лайки, если понравится эта кастомизация. Рабочая то... Ладно, всем, дорогие друзья, чао. Увидимся у новых где видно тема, то, что понравится, это сегодняшняя рубрика. Кто любит темы, можете на Hyper-S, на Poco или Xiaomi, э можете... Поколе все вами, можете скачивать редми и, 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 и пробовать тему, ладно. Лепите лайк, и всем же, дорогие друзья, чао, Видимся на новых видео. Лепите лайк, и всем же, чао, пока-пока, дорогие друзья, чао. И такие вот топовые рубрики, кастомизация, вам понравится, топовые темы. И всем же, чао, увидимся на новых видео роликах, чао. Пока-пока, дорогие же друзья, лайк лепите, и же, чао.